Однозначно можно сказать, что смена власти в Днепропетровской области инспирирована извне, потому что мы понимаем, что Коломойский написал свое заявление только после 2 разговоров с высокопоставленными американскими чиновниками, с Байденом и с Пайетом, что еще раз указывает на то, что, к сожалению, Украина управляется извне. Но надо сказать, что и бизнес, и общественность Днепропетровской области неоднозначно восприняла его отставку. С одной стороны, есть несколько противоборствующих лагерей. Естественно, что те, которые боролись с Коломойским все это время, они, естественно, позитивно оценивают смену руководителя области. Но если мы посмотрим на обывателей, то, к сожалению, очень многих жителей Днепропетровской области он ассоциировался, знаете, как человек, который остановил войну в области и, соответственно, обеспечил в той или иной степени стабильность. Но мы, коммунисты, однозначно выступали за отставку, потому что на его средства содержались батальоны, и они, естественно, и содержатся. Вот те, которые воюют на Донбассе, это первое. И второе, не надо и ни для кого это не является секретом, что эти же самые батальоны выполняли роль так же само и при рейдерских захватах на тех или иных предприятиях. Естественно, что в нынешнее время они были легитимизированы. Ну а что имеет отношение к новому руководителю области? Он для области человек неизвестный, поэтому давать ему оценку, я не могу. Не могу сказать, с какими он будет работать подходами. Ну а в целом я понимаю, что он приходит в очень тяжелое время для области, потому что промышленность не работает, а мы знаем, что Днепропетровская область это одна из самых развитых промышленных регионов, особенно если учесть, что практически уничтожена промышленность на Донбассе. Ну и, соответственно, мы регулярно получаем информацию о ситуации на предприятиях области. И, к сожалению, можем сказать, что Днепропетровская область находится в экономическом плане сегодня в глубочайшем кризисе. Это связано с тем, что многие градообразующие, бюджетообразующие предприятия не работают на полную мощность. Многие из них, к сожалению, закрываются из-за отсутствия заказов. Ну и, соответственно, в ближайшее время у нас может появиться море безработных.